2020년도, 2021년도 2년 동안은 우리가 너무 힘든 시간을 보냈어요. Начиная с 2000 года и заканчивая 2001 годом, эти 2 года мы тяжело провели. 그렇죠? 예. Так же ведь? 코로나19 팬데믹이 와가지고 온 세계가 정말 어떤 어둠에 꽉 잡혀있는 그런 시간을 보냈어요. И так как началась эпидемия, и во время пандемии мы все находились как бы во тьме. 지금도 여전히 온 세상은 이 바이러스로 인해 가지고 사람들이 너무 많이 죽었고 또 너무 많이 우울증에 걸리고 정신병원으로 실려갔어요. Многие люди, весь мир из-за вируса погибали, кто-то в депрессии находился, и многих людей увозили мертвых. 예, 그래도 우리 헤르손은 이제 크라스나존에서 그린존으로 바뀌어서 이렇게 예배드릴 수 있고 시장도 자유롭게 갈 수 있어서 감사해요. Я благодарю из-за того, что Херсон теперь находится в зеленой зоне, и можно проводить богослужения, можно ходить на рынок. 이제 2021년도도 얼마 남지 않았어요. Осталось уже несколько дней до 2022 года. 이제 이 남은 시간에 저와 여러분은 이제 하나님께서 허락하신 이 좋은 시간들, 우리를 이 모든 팬데믹에서 지켜주신 거 감사하며 살아야 돼요. И в оставшееся время мы должны всегда благодарить Бога за то, что Он охранял нас от этой эпидемии. 그리고 이제 2022년도를 곧 맞게 되는데 우리가 알 수 없는 아주 불투명한 시대에 무슨 일이 일어날지 몰라요. Скоро наступит 2022 год, и мы даже не знаем, какие дела будут возникать. 네. 그렇지만 우리는 예수 믿는 사람으로서 하나님을 아버지로 부르는 사람으로서 미래의 비전을 하나님 앞에 맡기고 복음 전하며 살아야 돼요. Но как мы, верующие в Иисуса Христа, которые называют своего Бога Отцом, должны всегда жить по благодати Божией, провозглашая Евангелие. 아멘. 아멘. 그것이 우리가 살아가야 할 사명이에요. И это есть наше предназначение. 아멘. 네. 오늘 저와 여러분이 이 요셉에 대해서 말씀을 읽었어요. И сегодня мы прочитали текст о Иосифе. 자, 이 요셉이 이제 나이가 30세가 돼서 애굽의 국무총리가 됐어요. Когда Иосифу исполнилось 30 лет, он стал премьер-министром в Египте. 이 말씀에 오늘 말씀해 보니까 창세기 41장 40절에 보니까 너는 내 집을 치려하라 내 백성들이 다 너의 명령에 복종할 거다 그랬어요. В 40 стихе 41 главы Бытия сказано: «Ты будешь над домом моим, и твоего слова держаться будет весь народ мой». 그리고 온 애굽을 다스리게 했고 И ты будешь управлять всем Египтом. 이 바로 왕이 뭐라냐면 내가 너에게 높은 것이 왕 자리일 뿐이고 나머지는 다 네가 다스리라 그랬어요. Что же сказал фараон? Он сказал: только престолом я буду больше тебя, а всем остальным ты будешь управлять. 그러니까 모든 권한을 전부 다 요셉에게 맡긴 거예요. Это означает, что все хозяйство государственное фараон возлагает на Иосифа.
자, 그렇다면 우리가 잠깐 요셉을 공부해야 돼요. В таком случае мы должны изучить Иосифа. 요셉은 야곱에게 아주 귀한 아들이에요. Иосиф был драгоценным сыном Якова. 야곱이 그렇게 사랑해서 14년 동안 일을 해가지고 얻은 아내 라헬에게서 난 아들이에요. Яков очень много трудился. Он 14 лет работал для того, чтобы жениться на Рахиле. 그러니까 이게 이 아들이 얼마나 이쁘겠어요. Представьте, насколько любил своего сына Иаков. 잘 들으셔야 돼요. Надо внимательно слушать. 이 야곱은 아버지의 사랑을 듬뿍 받았어요. А Яков был горячо любимым сыном Якова. То есть Иосиф был горячо любимым сыном Якова. 모든 형제보다 옷도 색동옷으로 다르게 입혔어요. Яков любил его больше всех своих сыновей и даже сшил ему хорошую разноцветную одежду. 그리고 형들이 잘못한 부분에 대해서 그걸 아버지한테 다 말해가지고 형들이 야단도 많이 맞은 것 같아요. И мне кажется, что Иосиф явничал, если его братья что-то неправильно делали, проступок совершали, и, наверное, они его также обижали. 하나님께서는 이 요셉을 통해서 놀라운 계획을 세우시는 거예요. У Бога был удивительный план в отношении Иосифа. 그리고 이제 요셉은 그렇게 자라면서 하나님 앞에 기도하며 깨끗하게 살았어요. Таким образом, честным образом жил Иосиф перед Богом, он молился ему. 알뚜로 알베르처럼 슬라와처럼 아주 예배도 잘 드리며 살았어요. И он хорошо проводил богослужение, как Альберт, Артур, Слава. хорошо 쓰여집니다. 자, 그렇게 하나님 앞에 자란 요셉을 하나님께서 아주 놀라운 지혜를 주셨어요. И Бог наделил Иосифа, который жил честной жизнью перед Богом, наделил огромной мудростью. 모든 꿈을 해몽할 수 있는 은혜를 주신 거예요. Он наделил его благодатью, чтобы он мог разгадывать сны. 그리고 그걸 또 형들과 아버지 앞에 이야기를 했어요. Также он говорил об этом братьям и отцу. 하늘에 11별이 자기에게 절을 했다. И он сказал, что 11 звезд поклонились ему. 그리고 7단이 곡식단이 나에게 절을 했다. И также снопы поклонились ему, говорит он. 아니, 그럼 우리가 너 앞에 절을 해야 되느냐? 이렇게 막 형들이 화가 났어요. Разозлились братья и сказали ему, это что значит, что мы будем поклоняться тебе? 그래, 이 형들에게 미움을 받기 시작했죠. Братья стали ненавидеть его. 그리고 나서 이제 형들이 양을 치러 양을 치러 저 먼 길을 떠났어요. Братья отправились далеко, чтобы пасти овец. 그런데 이제 야곱이 걱정이 되니까 요셉에게 가서 안부를 알아갖고 오라 그런 거예요. Отец стал беспокоиться, потому что их долго не было, и поэтому попросил Иосифа сходить к ним. 그래 요셉이 형들이 자기를 미워하는 거 뻔히 알면서도 아버지 앞에 딱 순종하는 거예요. 아버지 말씀에. Несмотря на то, что Иосиф знал, что братья его ненавидят, но он послушно пошел. 자, 이렇게
순종하는 요셉을 보게 되면요, 참 우리는 배울 점이 많아요. Глядя на такого верного, послушного человека, Иосифа, мы многому можем научиться у него. 예, 우리 알토라 알베르트 슬라와도 엄마 아빠 말을 잘 듣죠? Альберт, Артур, Слава, вы тоже хорошо слушаете своих родителей? 맞아요? Точно? Слушаетесь? 나는 그렇게 잘 들을 걸로 믿어요. Но я верю, что действительно вы хорошо слушаетесь их. 왜 아멘 안 해요? Почему вы не говорите «Аминь»? 예, 형들이 멀리 나가 있는 그 길을 찾아가는데 형들이 없어요. И когда Иосиф пришел в то место, где должны были находиться братья, их там не было. 나 같으면은 아유 못 찾겠다, 무섭다. 그리고 얼른 아빠한테 집으로 돌아갔을 거예요. Я бы на его месте сразу же бы и вернулся домой, сказал бы, я их не нашел, и вообще мне уже страшно стало. 그런데 요셉은 안 그랬어요. Но Иосиф так не поступил. 알투르 알베르트 슬라와도 안 그러나 봐요. Я думаю, что и Альберт, и Артур, и Слава тоже так бы не поступили. 끝까지 형들을 찾아가는 거예요. И он пошел до конца искать своих братьев. 형들을 찾아갔는데 형들을 보니까 너무 반가울 거 아니에요. И когда он увидел братьев, наверное, сильно обрадовался. 그런데 형들은 마음이 닫혀졌어요. А братья не обрадовались, у них сердца были закрытыми. 저기 꿈꾸는 사람이 온다. 저 꿈이 어떻게 되는지 우리가 한번 보자. 이렇게 얘기를 했어요. Они сказали, идет сновидец, а ну-ка давайте мы посмотрим, что с ним будет. 예, 갔더니 형들이 반겨주는 게 아니라 글쎄 요셉을 죽이려고 그러는 거예요. Не то, что братья обрадовались ему, а наоборот захотели убить Иосифа. 예, 그러니까 이제 형제들 지간에도 여러 생각이 있었어요. И разные мнения также были у братьев. 예, 그리고 마지막에는 형들이 요셉을 물구덩이 속에다 집어넣었어요. В конце концов, они опустили его в яму. 거기는 물도 없다고 그랬어요. Там даже не было воды. 그리고 이제 유다가 뭐라 그러냐면 유다 형이 우리가 형제를 죽일 수 없지 않냐. 저기 저 사람들 이스마엘 사람들 오는데 에돔 사람들이 오는데 우리 저 사람들한테 요셉을 팔자 그랬어요. Иуда сказал, мы же ведь не можем убить своего брата, давайте продадим измаильтянам. 그래가지고 그 구덩이에서 끌어내가지고 요셉을 팔아버렸어요. Они вытащили из ямы Иосифа и продали его. 은 20냥에 팔았다고 성경은 기록하고 있어요. Библия говорит, что они продали за 20 серебряников. 그래가지고 이제 요셉이 종으로 팔려가서 애굽에 내려갔는데 애굽에서 이제 종이 돼갖고 쇠사슬에 묶여가지고 이렇게 서 있는 거예요. Его продали в рабство, и у него сковали цепи, цепями сковали и выставили на торг. 그런데 가만히 보니까 애굽에서 아주 높은 장군 보디발이라는 사람이 보니까 저 요셉이 마음에 들어요. 그러니까 요셉을 샀어요. В Египте был Потифар, начальник охраны, и он увидел Иосифа и купил его. 근데 성경에 보면은요, 뭐라 그러냐면요, 요셉이 하나님께서 요셉을 형통하게 하셨다고 그랬어요. Библия говорит о том, что Бог дал успех Иосифу. 39장 2절에 보면 이렇게 기록이 되어 있어요. Если посмотреть 여호와께서 요셉과 함께 하심으로 그가 형통한 자가 되었다. 그렇게 이야기를 해요.
стих, и был Господь с Иосифом. Он был успешен в делах и жил в доме господина своего 어떻게 египтянина. 형통한 사람이 이렇게 될 수 있을까요? И каким образом он мог стать таким успешным человеком? 네. 하나님은 요셉의 삶을 형통한 삶이라고 말씀하셨어요. Бог говорит о том, что у Иосифа успешная жизнь. 자, 여러분 이 말씀을 잘 들어야 돼요. Дорогие, вы должны внимательно 우리가 слушать эти 지금 слова. 이 땅에 살고 있지만 우리는 예수 그리스도를 믿고 하나님을 아버지라고 부르는 사람이에요. Хотя мы живем на этой земле, но мы, веря в Иисуса Христа, называем Бога своим Отцом. 여러분 이거 믿어요? Вы верите в это? 그러면 저와 여러분은 형통한 사람이에요. В таком случае мы все являемся успешными людьми. 저와 여러분은 이미 예수 그리스도를 믿음으로 말미암아 하나님의 자녀가 됐어요. Через веру в Иисуса Христа мы все стали Божьими чадами. 그렇다면 하나님의 자녀가 되는 순간에 우리에게는 무엇이 임하냐면 하나님의 성령이 임하는 거예요. А в тот момент, когда мы уверовали в Иисуса Христа, что же мы приобретаем? Мы приобретаем Святого Духа. 아멘. 그렇다면 우리도 성령 안에서 하나님 은혜 안에서 하나님이 주신 이 성령 말씀 안에서 형통한 삶을 살아야 돼요. В таком случае, в Святом Духе, в благодати Божьей, в Слове Божьем, мы должны жить успешной жизнью. 아멘. 자, Аминь. 저와 여러분의 삶이 이렇게 살기 위해서는 그럼 어떻게 해야 되느냐? Для того, чтобы жить такой жизнью, что мы должны делать? 네. 여러분, 제가 오늘 본문의 제목을 두 사슬이라고 그랬어요. И тема сегодняшней проповеди два вида цепи. 네. 여러분, 두 사슬이라는 것은 무슨 뜻일까? А что это означает? Два рода цепи. 지금 요셉은요, 이 악한 세상의 사슬에 묶여서 애굽으로 내려갔어요. Мы видим Иосифа, который находился в цепях этого мира и отправился в Египет. 네. 그것뿐만 아니죠. 그 사슬에 묶여서 종으로 팔려갔어요. И не только это, его приковали цепями и продали в рабство. 네. 그 사슬은 네? 인간의 힘으로는 풀을 수 없어요. Эти цепи человеческими силами невозможно разорвать. 이 사슬은 하나님이 풀어주셔야 돼요. Нужно, чтобы Бог разорвал эти цепи. 그래서 저와 여러분은 이미 그리스도 예수 안에서 이 모든 악한 사슬에 묶임에서 풀려난 거예요. И мы все когда-то были в цепях этого злого мира, а Иисус Христос, придя, разорвал эти цепи. 하나님을 모르고 사는 백성들은 지금 이 사슬에 다 묶여 있어요. А те люди, которые не знают Бога, они находятся именно вот в этих цепях злого мира. 자, 여러분의 성경 시편 106편 10절 11절을 읽어보겠어요. Давайте мы прочитаем Псалом 106 с 10 по 11 стихи. 자, 3. Они сидели во тьме и тени смертной, окованные скорбью и железом, ибо не покорялись словам Божьим и пренебрегли волей Всевышнего. 아멘. 잘 들으세요. 다시 한번 제가 합니다. 사람이 흑암과 사망의 그늘에 앉으며 공고와 새슬에 매여 있다 그랬어요. Написано, они сидели во тьме и тени смертной, окованные скорбью и железом. 그 이유가 뭐죠? А почему? 11절에 이렇게 말씀하고 있어요. 하나님의 말씀을 거역했다 그랬어요. Ибо не покорялись словам Божьим. 지존자의 뜻, 하나님의 뜻을 멸시했다 그랬어요. И пренебрегли волей Всевышнего. 그렇기 때문에 하나님의 말씀을 멸시하고
하나님의 명령을 거역하고 사는 백성들은 이 세상의 악한 사슬에 묶여 있는 거예요. И именно те слова, которые не покоряются словам Божьим и пренебрегают волей Всевышнего, они находятся в цепях этого злого мира. 아멘. 그래서 요한복음 8장 32절에서 예수님이 우리에게 이렇게 말씀하셨어요. И поэтому Евангелие от Иоанна 8 главе 32 стихе Иисус говорит нам: 진리를 알지니 진리가 너희를 자유케 하리라. познайте истину, и истина сделает вас свободными. 아멘. 여러분, 진리는 하나님의 말씀이에요. Дорогие, истина – это есть Слово Божье. 이 말씀 안에 매이면, 이 말씀의 사슬에 매이면 우리는 세상의 사슬을 벗어버리고 하나님의 말씀 안에서 자유함을 누릴 수 있는 거예요. Если мы будем находиться в цепях Слова Божьего, тогда мы освободимся от мирских цепей и будем вместе с Богом. 아멘. 여러분, 우리가 저 말씀 마태복음 15장의 말씀을 보면은요, 예, Если посмотреть от Матфея 15 главу, 예, 거기 뭐가 나오죠? 예? 이제 한번 찾아보세요. давайте 마태복음 мы 15장, откроем 예, от Матфея 15 глава. 예, 거기 귀신에 붙들려서 쇠사슬에 묶인 사람이 나와요. Здесь мы можем, это от Марка, Макабогум, а не Макабогум. 마가복음이에요? 마가복음. Да, это от Марка, не от Матвея, от Марка, 15 глава. 자, 마태복음 15장. 마가복음. От Матвея. 마가복음 15장에 보면은 귀신 들린 자가 나오잖아요. И здесь мы можем увидеть человека, который был бесноватым. 근데 이 사람이요, 군대 귀신이 들어갔어요. 군대 귀신. И там была целая армия бесов. 그래가지고 쇠사슬에 묶여 있는 거예요. И он находился в цепях железных. 그래 이게 매일 무덤 속에서 막 소리를 지르며 살았어요. Всегда он находился в гробах, кричал, бился. 근데 힘이 얼마나 센지 묶어놓은 쇠사슬을 끊어버려요. Он был настолько сильный, что все цепи разрывал. 근데 예수님을 보자마자 그 사슬이 끊어지는 거예요. И когда Иисус увидел его, сразу же эти цепи стали разрываться. 예수님이 말씀 한마디 하고 명령하니까 그 속에 있던 모든 군대 귀신들이 돼지떼로 들어갔어요. И когда Иисус повелел, чтобы нечистый дух вышел, тогда эти бесы, они вошли в стадо свиней. 아멘. 아멘. 여러분, 저와 여러분도 똑같이 이 세상에서 살아가면서 하나님을 모를 때 이런 악한 사슬에 매였던 사람들이에요. И когда мы не знали Бога, живя в этом мире, находились в цепях злых сил. 이거 여러분들 확신하세요? 예? Вы уверены в этом? 정말로요? Точно? 예? 여러분, 우리는요, 이 하나님께서 베풀어 주신 은혜 속에 살고 있는 거예요, 지금. Дорогие друзья, мы сейчас живем в Божьей благодати, которую Он нам дал. 예, 사도행전 28장 20절 보세요. И давайте мы откроем Деяния апостолов, 28 глава, 20 стих. 띠리치띠리. Поэтому 이러므로 По 너희들 этой причине я и позвал вас, чтобы видеться и поговорить с вами, ибо за надежду Израилю обложен я этой цепью. 사도 바울은요, 하나님의 쇠사슬에 매인 이스라엘의 소망을 해서 말씀의 쇠사슬에 묶였다고 말하고 있어요. И апостол Павел говорит, ибо за надежду Израилеву обложен этой цепью, то есть цепью Слова Божьего.
에베소서 6장 19절 20절도 보겠습니다. Ефесянам 6 глава с 19 по 12 стихи. 여러분들은 저 말씀을 보면서 말씀을 들으세요. Да. А вы просто читайте глазами и слушайте меня. 여기서 사도 바울은 뭐라 그러냐면 나를 위해서 기도를 해달라고 그랬어요. Он сказал, чтобы за него молились. 자, 여기 또 나를 위하여 구할 것은 내게 말씀을 주사 나로 입을 열어 복음의 비밀을 담대하게 전할 수 있게 해달라. 이렇게 И 기도해달라. обо мне, дабы мне дано было слово устами моими открыто, с дерзновением возвещать тайну благовествования. 이 20절에는 이렇게 말하고 있어요. 이 일을 위하여 내가 새 사슬에 매운다. А в 20 стихе написано, для которого я исполняю посольство вуза. 예? 하나님의 복음으로 해서 사슬에 매인 거예요. И он находился в вузах ради благовествования. 옛날에는 율법의 사슬에 매여서 자기가 믿고 있는 종교의 사슬에 매여서 예수 그리스도를 믿는 사람들을 잡아 죽이려고 하고 감옥에도 보냈던 사람이에요. Апостол Павел раньше находился в цепях закона, и поэтому он преследовал всех христиан, заточал их в темницы и даже убивал. 예. 디모데후서 말씀도 보겠어요. 디모데후서 1장 14절에서 18절 말씀이에요. Откроем второе послание Тимофею, 1 глава, 14 по 18 стихи. 자, 여기 16절에 뭐라 그러냐면은 여러분들은 눈으로 저걸 읽으세요. Пожалуйста, глазами читайте. 자, 원하건대 주께서 오네시모 집에 긍휼을 베푸시고 그가 나를 자주 격려해주고 내가 사슬에 매인 것을 부끄러워하지 않았다. В 16 стихе написано: «Да даст Господь милость дому Анисифора за то, что он многократно подкреплял меня и не стыдился уст моих». 복음을 전하는 바울이 감옥에 갇혀 있을 때 그걸 부끄러워하지 않고 바울을 위해서 최선을 다해 도와준 오네시모를 축복하고 있어요. И он сейчас благословляет Анисифора, который помогал Павлу, когда он находился в темнице. 여러분도 마찬가지인 거예요. 여러분도 저와 여러분은 복음에 전하는 복음의 전도자를 여러분들 스스로가 섬겨야 할 의무가 있는 거예요. И есть долг у вас, чтобы вы служили тому, кто благовествует. 그리고 여러분들은 이미 이 복음을 받았기 때문에 여러분들은 스스로가 교회의 일꾼이 되어서 이 요셉과 같은 충성스러운 일꾼이 돼야 돼요. И так как вы приняли Евангелие, вы должны стать служителями церкви, чтобы быть верными работниками для Бога, как Иосиф. 요셉은 보디발의 가정의 종으로 팔려가서 어떤 삶을 살았나요? Когда был продан Иосиф и его купил Потифар, какой жизнью он жил? 그 요셉을 보니까 하나님께서 요셉을 통해서 자기 집에 복이 임하는 것을 눈으로 보고 있었어요. Потифар своими глазами видел, как Бог через Иосифа благословлял его дом. 예. 그러니까 이 보디발이요 모든 전 재산을 그 집안의 모든 것을 요셉에게 그냥 다 맡겨버렸어요. И поэтому Потифар весь дом свой доверил Иосифу. 그리고 이제 요셉의 아내가 보디발의 아내가 요셉을 유혹하는데 요셉이 거기 넘어가질 않았어요. Когда жена Потифара стала искушать Иосифа, Иосиф не поддался. 오히려 누명을 씌워가지고 요셉이 자기를 강간하려고 그랬다고 누명을 씌워가지고 감옥에 보냈어요. Наоборот, жена оклеветала его, сказала, что он хотел изнасиловать его, и он попал в тюрьму.
근데 그 감옥도 누가 관리를 하고 있었냐면 보디발이 관리를 하고 있었어요. А вот кто же управлял этой тюрьмой? Управлял Патифар. 예? 보디발은 그렇게 높은 사람이에요. Патифар имел такой статус. 예, 왕의 신임을 받고 왕궁을 지키는 사람뿐만 아니라 온 감옥, 정치인들이 있는 감옥을 그가 직접 다스리는 거예요. И он был не только царедворцем, который охранял царя, он был начальником телохранителей и также управлял тюрьмой. 그러니까 보디발은 이제 자기네 집은 풍성하니까 야, 감옥을 집어넣어도 자기가 관리하는 그곳에 가서 일을 할 수 있도록 길을 열어주신 거예요. Так как Иосиф работал у него в доме, и поэтому он открывает ему лучший путь, его заключает в тюрьму, где находились политики. 근데 성경에서는 이렇게 말씀하고 있어요. А Библия говорит, 요셉이 감옥에 들어갔는데 하나님께서 요셉을 형통케 해서 그 인자하심이 더했더라. 하나님이 인자하심이 더했더라. И написано, что когда Иосиф находился в этой тюрьме, Бог и ему, и там же ему дал успех. 거기 원문에 보면 헤세드라고 그랬거든요. 그러니까 하나님의 인자하심은 어디서나 흐르고 있는 거예요. Это означает, что Божья благодать будет везде находиться. 아멘. 아멘. 여러분, 우리도 이렇게 살아야 돼요. И мы также должны жить. 요셉은 자기가 맡겨진 일에 누가 시켜서가 아니라 최선을 다해서 하나님의 일을 하고 있는 거예요. И мы видим Иосифа, которого никто не заставлял, но он честно, верно работал. 우리는 요셉의 삶을 보면서 얼마나 이 사람이 그 창조적인 삶을 살고 있었는지를 볼 수 있어요. Мы, глядя на Иосифа, можем видеть, каким он был творческим человеком. 뭐든지 긍정적인 거죠. И он был во всем позитивным. 누가 꼭 시켜서 뭘 해서 수동적인 사람이 아니라 놀라운 긍정적인 사람으로 그 모든 것을 다스리고 있는 거예요. И мы можем видеть Иосифа, который сам лично проявлял инициативу и жил такой позитивной жизнью. 이런 사람은 하나님의 인자가 흐르는 사람은 세상의 사슬에 매여도 자유함을 누리며 사는 거죠. И если Божья благодать будет, тогда, несмотря на то, что находился в цепях этого мира, он будет свободным. 아멘. 아멘. 여러분, 어떤 사슬이 온다 할지라도 하나님의 말씀의 사슬을 매면요 자유하며 하나님의 주시는 형통함과 하나님의 인자하심을 맛보며 사는 거예요. И в каких бы цепях ты ни находился, но если ты будешь иметь Слово Божье, тогда ты будешь свободным от всего. 아멘. 여러분도 이런 믿음의 삶을 살았으면 좋겠어요. И хотелось, чтобы и вы могли жить такой жизнью. 아멘. 모든 인간들은, 모든 사람들은 이 땅에서 행복하기를 원해요. Все люди на этой земле хотят быть счастливыми. 그런데 그 행복이 어디 있습니까? А где находится это счастье? 하나님을 떠나서 잠시 이 땅의 물질로 자기 만족을 누리는 것을 행복이라고 생각하고 사는 사람이 엄청나게 많아요. Очень много людей, которые думают, что счастье в деньгах, что материальное это есть счастье. 여러분, 우리 인간의 행복은 이 세상의 물질에 있는 것은 절대 아닙니다. Наше счастье не находится где-то в материализме. 우리의 행복은 하나님의 말씀에 어떻게 붙들려 사는가, 하나님의 성령 안에서 어떤 믿음으로 사는가, 여기에 달려있는 거예요. В зависимости от того, под чем ты находишься, под чьей силой находишься, под Святым Духом или нет. 우리는 От 이 этого будет зависеть твое счастье. 저와 여러분이 이미 예수 그리스도 안에서 이 비밀을 가진 사람들이잖아요.
мы являемся людьми, которые уверовали в Иисуса Христа, имеем эту тайну. 아멘. 이 비밀이 있죠. Вы имеете тайну счастья, 이것은 누구도 빼앗아갈 수 없는 거죠. и никто не сможет похитить у вас этого. 우리는 이미 하나님의 말씀의 사슬에 매인 거예요. Мы все являемся людьми, которые находятся в цепях Слова Божьего. 그렇다면 우리는 이 말씀 안에서 하나님의 말씀을 들으면서 성령의 역사하심을 체험해야 돼요. В таком случае мы должны всегда находиться в Слове Божьем. Мы должны слушать Слово Божье и постоянно испытывать силу Святого Духа. 아멘. 오늘도 하나님은 성령님을 통해서 우리에게 은혜를 베푸시길 원하시는 거예요. И сегодня через Святого Духа Бог желает наделить нас благодатью. 근데 우리는 여전히 하나님의 말씀을 따라 살기보다는 자기의 생각대로 살기 때문에 여전히 우리는 어려움 속에 붙들려 있는 거죠. Но почему-то мы находимся сейчас в трудностях, потому что не по Божьему Слову хотим жить, а хотим жить по своим мыслям. 자, 제가 이런 비유를 드릴게요. Я хочу привести пример. 한쪽에는 오병이어의 기적을 일으키신 예수님의 빵을 잡고 있어요. 한쪽 손에. И есть люди, которые увидели чудо, совершенное 5 хлебами и 2 рыбками, которые держались за хлеб. 한쪽에는 세상의 빵을 붙들고 있어요. С другой стороны, за хлеб духовный держались, а с другой стороны держались за хлеб мирской. 자, 한쪽 손에는 세상의 눈에 보이는 빵을 꼭 쥐고 놓기 싫어하고 Есть люди, которые крепко держат в руках хлеб мирской и не хотят отпускать. 한쪽 손에는 예수님이 베푸신 오병이어의 기적의 빵을 들고 이것도 못 놓고 이것도 못 놓는 거죠. А с другой стороны, есть люди, которые держат хлеб, через который Бог совершил чудо и насытил многих людей. 이거 두 손으로 다 잡고 뭘 하겠어요? А если ты в обеих руках будешь держать, тогда что же ты сможешь сделать? 미쳐. 네? 여러분, 우리가 이미 오병이어의 기적의 빵을 받았다면 이제 세상의 빵은 내려놔야 돼요. И если мы получили хлеб, через который произошло чудо, мы должны оставить мирской хлеб. 아멘. 그래야 하나님이 일하시는 거예요. И тогда Бог будет работать. 아멘. 양손에 두 개를 다 짚고 세상도 가고 싶고 하나님도 갖고 싶고 이러면 되겠어요? Если вы хотите держать в обеих руках и хлеб Божий, и хлеб мирской, тогда что же будет? 자, 제가 내 간증을 잠깐 이야기하고 마칠게요. Я хочу рассказать вам о себе. 제가 예수님을 만났을 때 너무너무 가슴이 뜨거웠어요. Когда я встретился впервые с Иисусом, у меня было горячее сердце. 자, 그러고 나서 이렇게 그 주님을 섬기는 일에만 열심을 다했어요. Изо всех сил я старался служить Иисусу. 어느 날 차를 고치다가 이 덩크라트 잡기를 올렸는데 차가 빵꾸가 나서 잡기를 올려고 그 밑에 들어갔어요. 예. Однажды у меня сломалась машина, проколота была шина, и поэтому домкратом я поднял машину и сам оказался под машиной. 그 보니까는 바꾸만 빼면 되는데 밑에 보니까 밑에가 이상해요. 그래서 이렇게 들어갔어요. И я немножко подлез, но потом увидел какие-то неустройства, и я подлез под машину все дальше. 그러는데 들어가는 동시에 잡기가 내려앉아 버렸어요. В тот момент, когда я полностью оказался под машиной, упал домкрат 그래서 차에 이렇게 껴갖고 누워 있는데 и оказался притиснутым машиной. 사람들이 가다가 놀래가지고 차를 들어서 내가 나왔어요. Люди, проходившие мимо, они увидели это и подняли машину, и я вышел оттуда.
그 이제 사람들이 이렇게 도와줘서 차를 가지고 집에를 왔는데 너무 아파서 병원에 갔어요. Люди помогли мне дойти до дома, но у меня сильная боль была, и я пошел в больницу. 그랬더니 이 가슴에 있는 이 연골뼈 안에 이렇게 생긴 것이 짓눌려 가지고 영어는 수술도 못하고 6개월 동안 집에 가만히 있어야 돼요. Но так как у меня была травма хрящевых костей в грудной клетке, поэтому невозможно было и операцию сделать. Нужно было без движения находиться дома 6 месяцев. 아파갖고 숨도 못 쉬어요. Мне так было больно, что я не мог даже дышать. 근데 갑자기 목사님이 우리 집에 찾아왔어요. И вдруг пастор пришел к нам домой. 여기 이제 오셨던 최상진 목사님이세요. Чей пастор, который приезжал к нам. 그래서 이제 놀래가지고 빨리 나오라고 그러는 거예요. И он каким-то был испуганным и говорит, давай, выходи быстрее. 그래서 나갔어요. Я вышел. 나갔더니 차에다가 시신을 실어놨어요. Я вышел и увидел труп в его машине. 그 시신이 누구냐면 여자 집사님의 시아버님이에요. А вот кто был этот умерший? Он был свекром нашей диаконессы. 이 여자가 교회도 잘 섬기고 믿음도 좋고 충성했는데 이 시아버지하고 남편이 얼마나 핍박을 했는지 몰라요. Эта женщина была верной, она хорошо служила в церкви, у нее была хорошая вера, но ее жестоко преследовал и муж, и свекор. 근데 이 남편이 직장 나가가지고 이틀인가 안 들어왔거든요. 이틀인가 3일인가 А 안 들어왔어요. муж пошел на работу, и 3 дня, как его не было дома. 근데 시아버지가 없어지니까 이 여집사님이 막 찾으러 다닌 거예요. И когда исчез свекор, она стала искать его. 이 시아버지가 할아버지들 모이는 경로당 그 노인정에 와서 술을 먹고서니 술 깬다고 2층 옥상으로 올라갔어요. 추운 겨울에. Он находился в том месте, где собирались пожилые люди. И так как ему что-то не очень хорошо было, и поэтому он пошел на крышу. 그 거기 올라서 술이 취해가지고 잠자다가 얼어서 돌아가신 거예요. 추워서. Он сильно выпившим был, лег, замерз и умер. 그 찾을 수가 없잖아요. Поэтому его невозможно было найти. 근데 목사님이 거기 옥상에 올라가서 그 시신을 발견하고 차로 가지고 온 거예요. Но пастор полез на крышу, увидел его и погрузил мертвого в машину. 왜냐면은 예수 잘 믿는 집사님이 그 시아버지가 밖에 나가서 죽었다 그러면 흉도 되고 또 그렇게 밖에 나가서 그렇게 죽게 되면은 경찰이 조사를 받아야 되거든요. Дело в том, что он был свекром хорошей диаконессы, и если он умирает таким образом, нужно милицию вызывать, и это будет как бы позорным делом. 그러니까 목사님이 나를 찾아온 거예요. И поэтому пастор пришел ко мне. 그래서 그 시신을 2층으로 올라가서 또 2층으로 올라가는데 몸은 아픈데 목사님한테 아프다 소리도 못하고 그 일을 다 했어요. И я даже не мог сказать пастору, что у меня грудь болит. Пришлось перетащить труп на 2-й этаж. 그러고 이제 경찰에 신고를 했죠. Потом вызвали полицию. 장례식이 다 끝나고 날 때까지 얼마나 아픈지 숨을 못 쉴 정도로 아팠어요. И я там находился до конца, пока не провели похоронное богослужение. И мне было так сильно больно, даже не мог сказать пастору о боли своей. 이제 그 일을 다 끝내고 목사님한테 얘기하면 또 목사님 걱정하잖아요. Если я скажу пастору об этой травме, он будет переживать, и поэтому не сказал ему. 그래서 내가 이제 집에서 우리 이제 아내하고 같이 내가
내가 누워 있다가 깜빡 잠이 들었어요. Пришел домой, устал, прилег и уснул. 근데 꿈에서 어떤 사람이 약을 주는 거예요. Но во сне какой-то человек дает мне лекарство. 빨간 약, 하얀 약, 파란 약. И там были таблетки красного цвета, белого и синего. 그때 이제 저희 아버님이 살아계실 때인데 아버님한테 요 앞에 약방에 가면은 내가 이렇게 아픈 거 아니까 약을 좀 달라고 그러세요. 라고 심부름을 시켰어요. 아버님을 보냈어요. В то время был у меня отец еще живой, и поэтому попросил его сходить в аптеку и купить лекарство. 그랬더니 그 약국에서 갖고 온 그 약이 빨간 약, 하얀 약, 파란 약이에요. Когда он принес лекарство, то именно там были таблетки красного цвета, белого и синего. 그래서 그걸 먹고 그리고 잠깐 잠이 들어서 일어나면서 일어나는 거죠. Я выпил таблетки, уснул, а потом проснулся. 그러고 나서 안 아픈 거예요. И я не почувствовал никакой боли. 누가 고치신 거죠? А кто меня исцелил? 아 그거 믿어요? 아멘. Вы верите в это? 아멘. 여러분 안 봤잖아요. А вы же ведь не видели. 네. 크리스티아만 봤어요. Только Кристина видела. 제가 예수님을 뜨겁게 만나고 친구가 안병동에 있을 때 친구를 찾아가면서 기도할 때 꼭 목사님이랑 새벽에 갔었습니다. Когда у меня горячая вера была после верования в Иисуса Христа, у меня заболел друг раком. И каждое утро я ходил молиться и брал с собой пастора. 그 친구가 지금 살아있는데 그 친구 이름이 박상태라고 해요. Баксанте зовут моего друга, он живой. 예. 그래서 이제 그 친구를 살리기 위해서 막 기도하다가 새벽에 갔다가 오면서 목사님이 배가 고플 것 같아서 식사를 대접하러 식당에 갔어요. Так как я ходил с пастором на утреннюю молитву к нему, показалось, что он голодный, и поэтому мы с ним пошли в столовую. 근데 이렇게 식당에 가서 식사 대접을 시키면서 내 코에서 코피가 나는 거예요. И когда я заказала то, что нужно было поесть, и вдруг кровь стала идти из 목사님 안 носа. 보이게 뒤돌아서 가지고 화장실로 들어갔죠. Чтобы пастор не увидел этой крови, я пошел в туалет. 그래갖고 막 코피가 막 계속 나와요. 코피가 계속 나와요. Кровь постоянно текла, текла и текла. 이게 닦으면서 내가 울면서 감사했어요. Когда я вытирал кровь, у меня слезы появились, и я поблагодарил Бога. 하나님, 내가 세상에서는 이렇게 코피를 흘리면서 세상에 사스레면서 나무로 해서 열심히 살았는데 이제 하나님의 사슬에 매여서 이렇게 코피를 흘리니 얼마나 감사해요. Я сказал, в цепях мирских, когда я находился, кровь проливал за других. Но как я сейчас благодарен, что кровь я проливаю ради Иисуса. 아멘. 하나님 허락해 주면 내가 세상 어디 가서라도 내가 복음 전하겠습니다. И если Бог ты меня исцелишь, я буду благовествовать по всему миру. 그 코피가 멈췄어요. Затем остановилась кровь течь. 그 시간이 지금 35년이 흘러갔네요. И сейчас уже как 35 я служу Господу. 그리고 내가 지금 이 자리에 있었어요. И сейчас я стою на этом месте. 여러분, 어떤 사슬에 매여 살 것인가 오늘 결단하세요. Дорогие, сегодня мы должны принять решение, в каких цепях будем находиться. 세상의 사슬에 매이면요 늘 고통스러워요. Если мы будем находиться в мирских цепях, постоянно будем страдать. 하나님의 말씀의 사슬에 매이면요 늘 자유하고 기쁘고 행복한 거예요.
Но если мы будем находиться в Божьих цепях, тогда всегда будем свободными, всегда будем радостными и счастливыми. 아멘. 좀 힘들지만 요셉처럼 긍정적인 생각을 가지고 하나님이 주신 꿈의 비전을 가지고 살면은요, 세상의 사슬에서 자유할 뿐만 아니라 하나님이 주시는 사슬에서 기쁨을 누린단 말이죠. Может быть, и будет нам трудно, но мы должны жить, как Иосиф жил, чтобы мы все находились в Божьих цепях. 여러분, 사도 바울처럼, 요셉처럼, 모세처럼, 베드로처럼 하나님의 말씀에 사슬에 매여 성령에 매여서 하나님의 복음으로 살다가 천국 가서 만나기를 주의 이름으로 축복합니다. Именем Господа желаю, чтобы все могли жить как Моисей, как Павел, как Петр, как Иосиф, и верно живя перед Богом, чтобы все мы встретились в Божьем Царстве. 아멘. 네, 이런 축복이 여러분들한테 있기를 바랍니다. Желаю, чтобы вот такое благословение было у всех вас. 멀리 사할리에서 통역하는 조나타샤도 말씀의 사슬에 매이고 성령의 사슬에 매여서 하나님의 뜻을 이뤄가면 하나님의 인자를 베풀어 주시고 은혜를 주실 줄로 믿습니다. И я верю, что и также Наталья, которая сейчас переводит Сахалина, она будет под действием Святого Духа, под Божьим Словом, и обязательно Бог будет благословлять. 저와 아멘. 여러분도 마찬가지예요. И мы с вами также. 아멘. 하나님의 말씀의 사슬에 매어서 성령의 사슬에 매어서 어찌하면 하나님을 기쁘게 할고 믿음의 복음을 어떻게 하면 전할고 저 영혼이 어떻게 하면 천국에 갈까 오직 믿음의 생각을 하며 살기를 주의 이름으로 축복합니다. Именем Господа благословляю, чтобы всегда мы думали, как бы находиться в Божьих цепях, чтобы мы находились в цепях Святого Духа и всегда думали, как же мы будем благовествовать, чтобы приводить людей к Господу. 아멘. 예, 끌려다녀서 시키는 걸로 수동적으로 끌려다니면서 일하지 말고 능동적으로 창조적으로 하나님이 주신 비전을 가지고 믿음으로 승리하는 저와 여러분 될 수 있기를 주의 이름으로 축복합니다. Именем Господа желаю, чтобы мы не ждали, когда нас будут заставлять, а чтобы мы всегда активными были, и чтобы всегда мы активно могли благовествовать. 아멘. 아멘. 기도하겠습니다. Давайте мы помолимся. 하나님 감사합니다. Небесный Бог Отец, мы благодарим Тебя. 오늘도 두 사슬이라는 제목을 가지고 우리가 함께 말씀을 나눴습니다. И сегодня мы говорили о двух цепях, которые являются темой нашей проповеди. 우리가 하나님의 말씀의 사슬에 매이고 성령의 사슬에 매여서 주님을 기쁘시게 하는 믿음의 삶을 살 수 있도록 축복해 주옵소서. Благословляй нас, чтобы мы всегда находились в Божьих цепях, чтобы мы находились в цепях Святого Духа и всегда радовали Тебя. 세상의 사슬을 벗어버리고 주의 뜻을 이루며 살게 해 주옵소서. Чтобы мы сняли цепи мирские и могли выполнять волю Твою. 예수 그리스도의 이름으로 축복하며 기도합니다.